Вчера весь день шел мокрый снег с дождем, и погода была не очень хорошая, но сегодня вот уже осадков нету. Решил выбраться в лес, потестить некоторые вещи, ну и подышать воздухом в лесу. Вначале задумался развести костер. Лес абсолютно мокрый, везде лежит снег мокрый. Фактически вчерашний весь день и всю ночь шел мокрый снег с дождем, все промокло. И вот хочу сам себе сделать такое испытание, развести костер. У меня есть с собой и топорик, и пила есть небольшая, и ножик, и зажигалка. Поэтому, в принципе, в плане оборудования есть все. Но нету никакой растопки, нету сухих дровей. Вот. Вспомнил, что об этом пишут в интернете, что надо найти какую-то, сухое дерево, скажем, да, там елку или сосну, и, соответственно, из этого дерева можно развести костер. Вот обошел, минут 15 искал, нашел такую засохшую, не знаю, это елка или сосна. Сейчас попытаюсь ее срубить и, соответственно, из него сделать дрова. Ну что, использовать буду фискаровский топорик X7. Довольно удобный для этих целей. Не очень тяжелый, не слишком маленький. Ну что, попробуем. Честно говоря, я не знаю, древесина сухая или мокрая. Ну, посмотрим. Так, здесь она гнилая совершенно. Ну, топорик рубит очень звонко. Ну и все. Пару ударов, и дерево свалилось. Ну, теперь надо его порезать. Буду использовать тоже фискаровскую пилу. Очень легкая, по-моему, что чуть больше 100 грамм. У нее заявлено, что она может пилить деревья до 7 сантиметров в диаметре. Ну что, пробуем. Пробуем. Так. Ну, тут диаметр где-то так и есть. Но древесина вокруг мокрая. Поэтому я не знаю, как там будет с костром. Ладно, посмотрим дальше. Продолжаем пилить наш сушняк. Ну что, чем выше дерево, тем оно суше. Там около комли оно довольно мокрое было. Что хочу сказать по пиле. Пилит бодро, но, честно говоря, вот этот размерчик коротковат. Есть фискаровская пила немножко больше. Вот я, наверное, куплю такую, потому что это, да, удобная, легкая, но более крупные деревья уже проблема. Вот так. Хотя вот сами видите, да? Пилит довольно бодро.
Ну вот видите, да, уже чем выше мы пилим, тем дерево суше. В принципе, как источники говорят, лучше сухостой использовать, который стоит, не лежит на земле, а тот, который стоит. Древесина в нем гораздо суше. Особенно если мы говорим про такой зимний мокрый лес. Ну что, продолжаем пытаться развести костер. Нашел место хорошее такое. Это старый окоп. Вот. Тут более-менее подходящая площадка. Дрова я уже напилил, видите. Сейчас буду их рубить топором. Но немножко неудобно, потому что нет ровной поверхности. Буду извращаться. Весь секрет в том, что надо зафиксировать его просто полено, чтобы оно стояло. Не стоит. Ну что, вроде бы получается. Вроде бы все нормально. Так, ставим ровненько. Так. Не, рубит нормально. Я попробовал, древесина внутри сухая, так что есть надежда, что у нас все получится. Костер разведем. Ну что, дров накололи. Теперь можно искать сырые эти веточки еловые, сухие. Но я что-то не вижу. Елки все высокие. Сколько я не искал, все мокрое, сырое. Поэтому попробуем просто из этих поленьев сделать растопку. Ну, с помощью ножа настругаем. Настругаем маленькие палочки. Вот. Такие сухие. И с помощью них будем зажигать костер. Так. Заодно протестирую свой ножичек Ахти Корпи. Ну, настоящая финочка, классическая. Потом немножко о ней попозже расскажу. Но режет это просто песня, ребята. Як масло. Красота. Это как раз тот момент, когда от работы с ножом получаешь не только эстетическое, но и физическое удовольствие. Так, растопочка уже есть у нас. Более-менее. Последние приготовления перед попыткой зажечь костер. Вот. Ложим нашу растопочку, наши щепочки. Вот так вот. Я еще струганул так палочек немножко с такими зазубринками, чтобы огонь легче занялся. Ну, это я так думаю. Как оно будет на самом деле, это сейчас посмотрим. В прошлом году ездил к своим друзьям на озеро Иссык-Куль в Киргизстан. И друзья подарили мне зажигалку Apple. Сейчас будем киргизской зажигалкой. Ну, скорее всего, что она китайская. Куплена в Киргизстане.
разжигать костер в Латвии. Так. Пара-баба. Волнительный момент. Даже бумаги с собой нету. А бумага бы пригодилась. Все-таки все немножко сыроватое. Главное, что есть небольшой поток воздуха. Если удастся, буду радоваться як пионер. Ну что, костер разожгли. Кстати, я вот сейчас только заметил, очень удачное место выбрал в старом окопе, потому что стенки окопа создают такой как бы экран. И очень тепло внутри. Вот костер небольшой, но находишься вокруг костра, да, и очень уютно и комфортно. Поэтому для меня это открытие. Ну как, не открытие, я знал, что экран применяется, но вот именно в этом окопе это чувствуется сразу. Вот. Но я хотел вкратце немножко вам... Обзоров много. На английском, на русском тоже есть про финские ножи классические. Вот, приобрел пару недель назад. Дома тестил по продуктам. Ну, по продуктам, скажем так, мясо он хорошо режет, картошку вообще очень удобно им чистить, да, но беря во внимание, что лезвие у него довольно толстое, 3,2 миллиметра. Конечно, как столовый нож он выполняет функции, но есть ножи получше. Но вот для леса, сейчас только что строгал эти полена для растопки. Ребята, это просто песня. Вот. Честно говоря, вот финны молодцы. Ну, ножик я уже выкладывал такое видео, да, сейчас он уже немножко поюзан. Я его уже один раз заточил. Вот, рукоятка из карельской березы я пропитал 2 раза льняным маслом, ну, чтобы она была более устойчива к влаге. Хорошая вещь, очень удобная. Ножны тоже на ремне очень удобно носятся. Свободный подвес, то есть они абсолютно не мешают. Ну и то, что ножик в руке очень удобно сидеть в любом положении. Ты его вертишь как игрушку просто. Это... Вот я понимаю, почему у финнов нету гарды, да, у ножей. Да потому что в любом положении ты используешь этот нож, он нигде тебе не мешает. И просто отличный ножик для походов. Поэтому, если вы идете в лес, работаете с каким-то деревом, да, тогда вот этот нож, такой финский классический нож, он очень хорошо себя показывает. Ну, конечно, по продуктам можно иметь какую-то нержавеечку. Но я доволен ножом. Продолжаем его тестить, да, и, соответственно, будут какие-то отзывы.